Всем привет! Сегодня мы поговорим про кастомизацию интерполяции строки. Скорее всего, вы знаете, что такое интерполяция, для чего она используется. Но сегодня мы поговорим, что стало возможным со Swift 5.0 и какие у нас появились возможности для того, чтобы настроить интерполяцию под себя и под свои потребности. Давайте сначала мы рассмотрим это на простом примере и потом перейдем к более сложным. Ну, вообще, для чего нам нужно это понимать? Да, давайте я здесь вот напечатаю такую вот структуру простую, да, у которой есть два свойства, name и age. И потом, как мы могли бы использовать интерполяцию строки, чтобы, допустим, вывести информацию о этой структуре. По умолчанию в структурах есть такая возможность, когда мы можем, например, распечатать структуру, да, с помощью print. И по умолчанию, смотрите, что у нас происходит. По умолчанию Swift указывает, что это у нас будет структура, будет указывать свойства и возраст. Вот как видите здесь в консоли, мы видим, что вот эта информация, которую мы вводим, она здесь с помощью интерполяции строки, вот она, да, здесь вот выводит, что это за структура, да, мы видим. Но если бы мы хотели, чтобы все-таки выводилась более читабельная информация для нас, то мы могли бы, конечно, бы использовать это вот так вот, да, age, да, или возраст, или имя, да, или возраст, да, вот здесь вот через точку. Но смотрите, какая штуковина. Это не работает с классами. То есть по умолчанию для структуры это работает, информация так выводится, более-менее читабельно, но, конечно, не совсем, да. Давайте посмотрим, как это работает с классами. Давайте я это все адаптирую под классы. Напишу инициализатор для класса. Так, дайте мне минутку времени. Так, и второе свойство у нас будет age, int, self name равно name и self age равно age. Смотрите, что произойдет, да? Когда мы то же самое будем делать для классов, то смотрите, что у нас происходит. Видите, то есть по умолчанию для классов это не работает. И возникает вопрос, как мы можем настроить интерполяцию строки, чтобы все-таки и в структурах, и в классах информация через интерполяцию строки выводилась о структуре либо о классах более читабельно. Для этого мы можем использовать расширение подтипа string interpolation. Вот, мы используем расширение для подтипа string interpolation. И используем встроенный метод вот этого типа, да, append interpolation. Вот, вот он так вот выглядит. Мы можем здесь вот использовать строку в качестве аргумента. И внутри этой строки мы обращаемся к нашему, так сказать, к нашему типу, к нашему значению. Берем имя, возраст и вводим это, смотрите, в более читабельном виде. Давайте посмотрим на результат, как это у нас будет работать. Мы видим, что мы немножечко изменили вот этот метод append interpolation. И смотрите, как у нас выводится в консоль, да, более читабельно, благодаря тому, что мы взяли, использовали этот метод, который находится в этом типе, и подстроили под себя. Ну, такой простой пример. Давайте это рассмотрим на более таком сложном примере. Что мы еще можем сделать? Хочу здесь отметить, что когда мы будем писать свой метод вот здесь вот, да, мы можем использовать здесь столько угодно параметров, сколько нам нужно. И можем подстраивать его под себя, да, под свои потребности. Давайте рассмотрим другой пример. Допустим, сейчас я набросаю код. Допустим, мы хотим сделать так, чтобы наше какое-то случайное число, которое мы будем выбирать, да, здесь, чтобы оно выводилось в каком-то стиле. То есть мы берем стиль какой-то, выбираем, да, вот здесь вот мы будем через аргумент передавать стиль, который нам нужен. И потом, если это число, вот здесь вот число, можно адаптировать под этот стиль, то это число, вот этот string, да, который здесь вот мы извлечем, да, из опционала, мы добавим в строку с помощью метода append literal.
Давайте посмотрим, как это работает. Так, вот эта структура, класс нам уже не нужен. Давайте я его уберу. И давайте посмотрим, как это работает. Вот здесь мы выбираем случайное число с помощью метода random и печатаем, пытаемся вывести в консоль вот эту строку. Мы здесь выбираем случайное число и, допустим, используем стиль spell out. То есть мы хотим вот это число, чтобы оно у нас вывелось в консоль в письменном виде, да, вот. Видим, да, что the lucky number with week is 13. То есть видим, что вот это число, которое у нас здесь выбралось, оно у нас напечаталось в письменном виде. Конечно, здесь у нас есть и другие стили, мы можем выбрать, да. Currency, к примеру, decimal, non, вот здесь вот percent. То есть все, что нам нужно, вы здесь, в принципе, ну, здесь можете попробовать, да, поэкспериментировать, как это у нас будет печататься. Разные варианты. Вы пробуйте, экспериментируйте и выбирайте. Currency. Currency, вот смотрите, currency это число у нас печатается как формат доллара, да, то есть в валюте, да, в долларах. Вот. И есть у нас еще также, допустим, ordinal, да, порядковые номера. Вот смотрите, тоже можно использовать. Вот видно, да, что, допустим, у нас число какое-то, и он печатает это в порядковом номере, да, то есть это 82 число, да, какое-то, да. То есть можете здесь экспериментировать и смотреть, так как это выводится. И смотрите, выводится это очень в строку, да, с помощью интерполяции очень так удобно, красиво, благодаря тому, что мы вот интерполяцию, так сказать, настроили под себя, под свои потребности. Давайте рассмотрим еще один пример. Как мы можем, допустим, использовать вот этот же append литера не один раз, а несколько раз. Как это будет выглядеть? Давайте посмотрим. Также я вот этот extension заменю. Смотрите. Здесь мы хотим, допустим, вот у нас, к примеру, какая-то строка есть, и мы хотим какое-то слово, к примеру, повторять 6 раз. Как видим, там мы здесь используем цикл for, и мы вот это число добавляем в строку. Ну, может быть, не обязательно число, да, строку, да, может быть, число или какое-то другое значение. Добавляем в строку и повторяем столько раз, сколько нам это угодно. Давайте посмотрим на результат. Мы видим, что вот этот метод, он срабатывает несколько раз. Мы видим, что 6 раз вот это слово повторяется, и все это в консоль выводится. То есть все это очень просто, удобно, и в зависимости от ваших потребностей здесь все это можно настраивать. И последний пример, который я хотел бы вам привести, как мы можем, допустим, более сложные методы использовать для того, чтобы настраивать интерполяцию под себя. К примеру, смотрите, что у нас здесь происходит. Здесь мы берем какой-то массив стрингов, да, текстовых значений, и потом мы берем вот здесь вот у нас здесь замыкание, и смотрите, что у нас происходит. С помощью если, смотрите, если у нас массив пустой, то мы никакое значение, то есть мы будем запускать вот это замыкание, да, допустим, замыкание, и которое можем здесь передать какую-то, допустим, функцию какую-то сложную, либо, как мы здесь видим, мы передаем лишь простое стринговое значение, да, вот здесь вот мы вызываем замыкание, вот здесь вот. Но если массив у нас не пустой, есть какие-то значения, как мы вот здесь видим, да, вот 3 значения, да, 3 имени, то он будет использовать метод joinit, он эти значения добавит в строку через запятую. Давайте посмотрим, как это у нас будет выглядеть в консоли. Видим, что вот наша строка основная, но он берет вот эти значения из массива и через строку их печатает, через запятую их печатает. То есть это у нас, смотрите, да, мы по сути изменили интерполяцию. Вот она, видите, интерполяция. Мы здесь передаем массив и передаем вот здесь вот замыкание. Здесь вот я не буду объяснять про autoclosure, что означает, но если сказать коротко, да, что благодаря вот этому autoclosure мы имеем возможность передать здесь обычное строковое значение. Но давайте мы проверим, что будет, если у нас массив будет пустой, да. Давайте проэкспериментируем. Так.
Давайте я этот массив обнулю. Names, remove all. И давайте посмотрим. Видим, да, list of students, но on. То есть мы видим, что мы здесь передали значение через замыкание. И вот это значение, вот, то есть этот if, то есть становится истинным, он сработал, и срабатывает наше замыкание. То есть он здесь передает вот это вот значение вместо вот этого метода. Надеюсь, это была информация для вас полезна. Напомню, что это стало возможным со Swift 5.0, поэтому используйте, так сказать, интерполяцию строки в более полной мере, да, используйте те возможности, которые у вас дает расширение под типа String Interpolation. Всем до скорого и увидимся в следующем видео.